Коваль Ольга Владимировна, мне 28 лет. Мы приобрели дом в Киевской области для родителей. Вот. И получилось так, что отец у меня умер, мама осталась одна. И как-то вот заинтересовала нас жизнь в сельской местности. Очень вот много проблем, причем ну вот проблем, как бы казалось, таких решаемых, но наталкиваешься на какое-то такое, вот, наверное, может, или безразличие, или, может, нежелание решения этих проблем. И вот прожив несколько лет в селе, я баллотировалась уже в депутаты, потому что ну, стала вникать в какие-то проблемы и понимала, что чтобы как-то пытаться их решить, нужно иметь какие-то, как сказать, более близкий может быть доступ, до, чтобы ну, вникнуть в эти проблемы. Вот. Ну, на сегодняшний день мы помогаем школе, помогаем детскому садику, закупали учебники, отремонтировали класс. Ну, это все с помощью спонсоров. Вот, как бы несколько лет назад организовали такой проект, как музыкальная школа, но, к сожалению, с места немножечко сдвинулось и все на этом так и остановилось, потому что опять же, наткнулись на какое-то, может быть, безразличие, потому что пока мы нашли помещение, пока мы его отремонтировали, и потом прекратилось финансирование, когда уже появились и музыкальные инструменты и финансы, мы потеряли это помещение. Вот, и пошел уже навстречу директор школы, выделил нам класс. Вот, и то есть теперь у нас появилась какая-то надежда, что это все сдвинется с какой-то мертвой точки, потому что, э, так сказать, можно, э, нашли уже союзников, единомышленников, и можно как-то, когда ты не один, можно развиваться в этом направлении и уже рассчитывать на какую-то помощь и надеяться, что это все придет э, к завершению, и эта школа все-таки будет. Ну, может быть, не, не всегда, конечно, может быть, удается, потому что натыкаешься на какие-то споры, а зачем, а почему, а нужно ли. Здесь, может быть, играет какую-то роль то, что все-таки все большую часть своей сознательной жизни прожили мы в городе, и вот какая-то основа, и как-то то, что имеешь какую-то, как правильно мотивировать, может быть, человека и заинтересовать, что вот эта вот база знаний какая-то есть, и пользуешься уже чем-то вот этим, когда видел более лучшую жизнь. Поэтому как-то и зазываешь этих людей, что давайте будем что-то делать, потому что можно жить лучше.